Привет всем. Так, господа умельцы, кто сталкивался с такими причинами. В общем, мотор 2.5. Ну, кто в этом шарит, он видит. Вот. Проблема в чем? Появляется звук. Вот, ну, в этом месте где-то. То ли гидрик, то ли аппаратура сама, то ли насос. Вот непонятно, что это за звук. Он бывает появляется, бывает опять пропадает. Сейчас вот заведу. Заводится хорошо и на горячую. Где-то здесь вот непонятно. Или в насосе. Вот цоканье есть какой-то цок. И, кстати, вот она сейчас прогрета 50 градусов. И она все равно, ну, дымит она. Турбина, да, турбина там она, я недавно разбирал. Турбина тоже потрепанная. Вот. Ну вот этот мне звук раздражает, то что цоканье появляется. Вроде бы как особо он и не... Грыма такого нету. Но сейчас он потише почему-то стал. Сейчас я газану. Вот он меньше стал. Вот что это может быть? Вот кто подскажет? Просто у меня еще эта машина очень мало. Я ее еще и не изучил. Пробег 600 недавно. 600 тысяч пробег недавно перещелкнулся. Вот. И вот такая вот проблема. Такая вот реальная проблема. Появляется иной раз. Там, я не знаю, я думал, там прогазуешь или там люлей навалишь. Думал, может, из-за этого пропадал. Думал, из-за температуры. Ну, никаких я не заметил, чтобы что-то из-за чего-то вот он пропадал. Он то есть, то его нету. Может, масло. Я когда ее купил, я сразу масло тут слил, да, там было масло ужасное, густое, видно, его давно не меняли, или хрен его знает, или качество плохое. Залил туда масло новое, поездил неделечку, слил его, поменял фильтр и залил новое масло. Может быть, я не знаю, у меня вот реально мысли нету, никаких даже. Потому что я в этой еще машине пока что, тем более дизель, первый мой. Вот кто знает, подскажите, пожалуйста. Всем спасибо.